какие банковские карты действуют на территории республики. Картами какой платежной системы лучше пользоваться гостям, прибывающим на территорию страны. Есть ли сезонность в притоке денежных средств в республику и оттоке? И когда мы сможем проводить онлайн-переводы? Все о работе банковских карт на территории республики в нашем интервью. Здравствуйте, спасибо, что нашли время ответить на наши вопросы. Стартует вот-вот курортный сезон. Он обещает быть очень активным, высоким. В этой связи интересно, как банковская система будет работать. Что я имею в виду? Нет ли у вас в первую очередь опасений, что могут возникнуть проблемы с обналичиванием денег? Вот в связи с тем, что большое количество туристов въедет на территорию Абхазии. Нет, никаких опасений у нас по этому поводу не существует, и повода для таких опасений нет. Мы вполне готовы к туристическому сезону, банки ведут активную работу по подготовке к туристическому сезону, они расширяют нашу терминальную сеть. Терминальную сеть я имею в виду национальной платежной системы в рамках каждого банка, каждой отдельной терминальной сети, которая подключена, значит, к процессинговому центру национальной платежной системы АПРА. Значит, устанавливают банкоматы дополнительные. Вот с начала года было установлено, по-моему, порядка 10 банкоматов уже. Установлено в районе 270 посттерминальных устройств по всей республике. Это при том, что вот за прошлый год было установлено 650 устройств, примерно, там плюс-минус. То вот с начала года уже около 270 посттерминальных устройств установлено в местах реализации товаров и услуг. И мы знаем, что активными пользователями платежных услуг традиционно являются гости нашей страны. Это туристы, преимущественно из Российской Федерации. Они очень активно пользуются, значит, возможностью рассчитаться картой. Конечно, они обращаются и к банкоматам для обналичивания денежных средств, но мы видим, что тенденция как бы из года в год приводит к тому, что доля безналичных оборотов российскими картами, она преобладает над количеством операций, над объемом операций по снятию наличных. Но опять же этому способствует в том числе и расширение платежной инфраструктуры, то есть больше мест, где можно расплатиться картой. Как известно, как бы поведение держателя карты, оно как бы склонно к тому, чтобы картой всегда расплачиваться, если есть такая возможность, а не снимать наличные или пользоваться наличными. Вот, в связи с этим как бы вот эта общая тенденция, она очень положительная, и мы ожидаем очень хорошие обороты и результаты по итогам этого туристического сезона. По поводу банкоматной сети, да, никаких, естественно, у нас опасений, у нас все работает бесперебойно, функционирует, да, значит, нет. Но единственный момент я хотел бы обратить внимание, что банкомат и его работа – это зона ответственности банка, установившего этот банкомат, банка-эквайера. Ну, вы, наверное, выезжая за пределы Абхазии, в ту же Российскую Федерацию, вряд ли видели там банкомат платежной системы МИР или банкомат платежной системы там Виза в свое время. Вы видели банкомат Сбербанка России, банкомат ВТБ, Банка Открытия, там Тинькофф банка и так далее. Значит, это ответственность, своевременная инкассация банкомата, обеспечение его технической работоспособности. Это все зона ответственности, значит, банка, установившего этот банкомат. Поэтому, конечно, могут быть ситуации, что какой-то конкретный банкомат в какой-то период времени он по каким-то причинам не работает, своевременно там не проинкассирован. Это возможно. Но каких-то системных проблем они исключены. Но Нацбанк наверняка регулирует вот эту тему. Есть требования к эквайеру, то есть есть требования к банкам, что не должно быть простоев у банкомата, он должен своевременно быть проинкассирован. Есть требования к месту установки банкомата, оно должно быть общедоступным. На нем должны быть наклеены идентифицирующие эквайера там, стикеры, да, наименование банка, номер для связи.
Значит, вот такие требования, они сформулированы, но их исполнение уже лежит на банке, обслуживающем этот банкомат. Леон, и в продолжение темы, картой какой платежной системы вы бы порекомендовали пользоваться российским туристам на территории Абхазии? Конечно же, картой платежной системы мира, картой национальной платежной системы Российской Федерации. Мы ведем активное сотрудничество уже, по-моему, с 2017 года. Даже наши контакты начались еще раньше, в 2016 году. Была в свое время проведена интеграция у нас взаимная, да, платежных систем, которая обеспечила взаимный прием карт. И на территории Абхазии во всей терминальной сети, во всех банкоматах, посттерминалах обслуживаются карты, значит, платежной системы мира. Поэтому, конечно, мы рекомендуем приезжать с этими картами. Значит, работают карты и имитированы российскими банками в рамках платежных систем Visa и MasterCard. Ну, как известно, они ушли, перестали как бы работать на территории Российской Федерации, я имею в виду эти организации международной платежной системы, но в рамках НСПК они продолжают обслуживаться и продолжают обслуживаться в том числе и на территории Республики Абхазия. Вот. Но, значит, карты международных платежных систем, имитированные в других странах, значит, они на территории Абхазии работать не будут. Об этом хотелось бы тоже проинформировать гостей нашей страны, которые будут приезжать из других стран, чтобы они имели в виду, что карты Visa и MasterCard на территории Абхазии, имитированные в их странах, не обслуживаются. Есть ли сезонность в большом притоке наличных денег в Абхазию и оттоке? И интересно тоже в этой связи вопрос о том, какую долю вносят в оттоки денег из Абхазии трудовые мигранты, потому что об этом тоже всегда есть, ну, когда возникают какие-то сбои при снятии наличных денег, разговор о том, что это вот всему виной трудовые мигранты. По порядку начну отвечать на ваш вопрос. Естественно, у нас в стране традиционная экономическая активность носит такой сезонный характер. Если посмотреть на транзакционную активность вот в платежной системе национальной, она будет соответствовать вот нашей туристической активности, туристическому сезону, то есть обороты с начала года начинают потихоньку, очень медленно увеличиваться. К началу турсезона в мае, в июне они начинают расти, достигают пика где-то в августе. И потом тихо, значит, вот они начинают спускаться, уже какой-то всплеск у нас перед новогодними праздниками, вот, оборотов, это связано опять же с праздничной активностью. Вот. И, значит, это из года в год такая тенденция повторяется, и она соответствует в целом экономической активности в нашей стране, которая отражается, естественно, и в трансграничном движении денежных средств, по притоку наличности и оттоку наличности. Вот, отвечая на ваш вопрос, конечно, самое высокое отрицательное сальдо в движении денежных средств наблюдается после туристического сезона, вот глубокой, там, начиная с октября, зима, начало осени, вот март, очень такие низколиквидные периоды, значит, в нашей стране, потому что мы видим это по банковской системе, которая отражает эту экономическую ситуацию. Но это вполне объяснимо сезонностью. Мы запасаемся летом, зарабатываем, потом начинаем расходовать эти средства, и вот к сезону уже подходим как бы с минимальными остатками. И, значит, с началом туристического сезона активность увеличивается, предприниматели зарабатывают деньги, это отражается на счетах в банках. Какую долю трудовые мигранты занимают в оттоке наличных средств с территории Абхазии? За минувший 2023 год трансграничный оборот денежных средств составил 140 миллиардов рублей. В том числе отток составил 72 миллиарда рублей. Это тот отток денежных средств, который прошел через банковскую систему. То, что прошло по корсчетам, значит, вот то, что мы, значит, знаем, видим и так далее. При этом объем переводов денежных средств в страны Средней Азии, это, ну, как бы традиционно
как бы страны трудовой миграции в Абхазию, да. Значит, объем переводов составил в Таджикистан 458 миллионов рублей, в Узбекистан 1 миллиард 683 миллиона рублей, Армения 141, Киргизия 19, Молдова 30. То есть, если взять как бы в совокупности, это примерно 2 миллиарда 200 миллионов рублей. И в абсолютном значении это не маленькие цифры, но если смотреть в общем объеме оттока денежных средств из Абхазии в 72 миллиардов, ну, можно посчитать 2 миллиарда от 72, какую занимают долю. Ну, не очень значительно. Какая ситуация была в ковидные времена, да, когда, в принципе, экономика пошла на спад, когда были сокращены контакты в экономическом плане, да, вот какие процессы вы наблюдали? Ну, эта ситуация была непростая для нас на самом деле. Начало этой пандемии сопровождалось введением ограничений на пересечение государственной границы по реке Псоу. Вот, это повлияло, соответственно, на туристический сезон, который, если вы помните, если мне не изменяет память, начался, по-моему, в августе, только начался он, когда были отменены вот эти ограничительные меры на границе. И, соответственно, была картина другая, потому что как бы импорт определенных товаров, он продолжался в нашу республику. За эти товары нужно платить. Соответственно, это отражается как бы вот в обороте денежных средств как отток, а притока денежных средств вот, он был значительно ниже, чем обычно, чем в предыдущие годы. И, значит, сальдо было, вот, носило такой отрицательный характер. Естественно, эта ситуация исправилась после открытия границы, и вот турсезон начался вот такой отложенным спросом, очень активно. Насколько сейчас наличные деньги остаются предпочтительным платежным средством в сравнении с банковскими картами? Чем граждане сейчас больше пользуются при оплате услуг? Наличка или же банковскими картами? Ну, знаете, конечно, наличкой пока традиционно наличкой, так сказать, наличными денежными средствами пользуются больше. Вот мы видим там по структуре операции по картам национальной платежной системы, да, по картам АПРА, поскольку у нас доходы населения в значительной степени, особенно бюджетной сферы, да, и сотрудники небюджетных организаций, они зачастую получают денежные выплаты свои, да, на банковские карты. Мы видим структуру, сколько они оплачивают и какое количество, объем средств они снимают. Больше, конечно, снимают. Если сопоставить как бы в структуре, да, операций, значительно больше снимают, но тем не менее хорошая идет как бы динамика и хорошая тенденция. Вот, допустим, рост безналичных операций по картам АПРА с начала года, вот если мы буквально с вами на вот вчерашнюю дату посмотрим, составляет где-то 28%. То есть за этот период времени, если в прошлом году там на 200 миллионов рублей оплатили картами АПРА, то в этом году где-то на 250 миллионов уже. И динамика достаточно неплохая. Вот за прошлый год было порядка 900 миллионов безналичным образом, да, оплатили держатели карт АПРА. А ситуация, конечно, с российскими картами, она иная. В России все-таки люди традиционно больше расплачиваются картами, они раньше как бы пришли, видимо, и вот это поведение правильное держателей карт, оно было сформировано раньше. И сейчас вот структура примерно такая: 60% это безналичные операции российскими картами на территории Абхазии, и, соответственно, 40% это вот операции по снятию наличных. Ну, тут, наверное, еще роль играет количество посттерминалов. Вы вначале говорили о том, что их количество увеличивается. Ну, наверняка это тоже играет. Обязательно, конечно, это играет роль. И, значит, вот банки, абхазские банки, участники платежной системы, они проводят вот активную работу в этом направлении. У нас ежегодно не менее там 600-500 терминальных устройств устанавливается в местах, вот, торгово-сервисных предприятиях. Есть, кстати, вот положительные еще моменты, которые стоит отметить.
Значит, терминальная сеть, она, естественно, развивается там, где выше активность экономическая. Это в нашем случае это Гагарский район, город Сухум, как бы здесь больше установлено терминальных устройств, потому что предприниматели больше спроса, значит, на эти услуги, да, эквайринга. Вот. Но, допустим, в прошлом году около 100 терминалов было установлено там, в Ачимчирском районе, например, это около 100 торговых точек, да, которые, значит, установили посттерминалы. Скорее всего, появляется спрос в этих районах, наверное, развивается туризм в этих направлениях. Растет деловая активность. Да, растет активность, конечно. И вот это все приводит, это какие-то вот механизмы, они как бы взаимосвязаны между собой. Я думаю, что это хорошая тенденция, и потихоньку у нас будет достаточно высокий уровень безналичного оборота, к чему мы, несомненно, стремимся. Ну вообще, чем это хорошо, безналичный расчет? Учет, контроль, прозрачность, прозрачность экономики. Мы понимаем, вот примерно какой объем товаров и услуг был реализован. Вот мы просто можем по статистике нашей сказать, вот, значит, то, что касается предприятий, которые принимали оплату безналичным образом, мы знаем, что, значит, вот такой, вот в прошлом году 12,5 миллиардов составил безналичный оборот по стране. Мы знаем, что 12,5 миллиардов точно отразились на счетах в кредитных организациях Абхазии. Это повысило ликвидность банковской системы, с другой стороны, да, значит, остатки на счетах увеличились. Ну, то есть это очень много положительных в этом моментах. Мы должны к этому стремиться, но это не означает, что мы должны дойти до того, чтобы наличного обращения как бы у нас в республике не было. Мы далеки от этого, но это не самоцель. Мы всегда должны диверсифицировать, должен высокий уровень быть безналичных оборотов, но всегда должна быть альтернатива. Когда начнут работать онлайн-приложения, когда можно будет переводить деньги с карты на карту? Для пользователей, держателей банковских карт в Абхазии это, конечно, важно. В первую очередь это удобно, это современно иметь мобильное приложение в своем телефоне для дистанционного доступа к своему банковскому счету, карточному счету. На самом деле еще вот в прошлом году, по-моему, мы провели работы по доработке, значит, процессинговой системы, национальной платежной системы, которая позволяет взаимодействовать программному комплексу банковскому АБС, значит, банку и нашей платежной системе в режиме онлайн. Это была большая работа, она с нашей стороны завершена, и сейчас, значит, наши банки проходят тестирование для того, чтобы реализовать это онлайн взаимодействие уже на своей стороне. И, значит, многие банки занимаются разработкой, я знаю, даже некоторые на высокой стадии готовности уже находятся по внедрению своего мобильного приложения. Опять же, хотелось бы отметить, что это уже как бы зона ответственности, сторона коммерческого банка. Качество этого мобильного приложения, в первую очередь его наличие, конечно, этого мобиля, наполненность его сервисами различными. Опять же, вы, наверное, не видели приложения там, платежной системы какой-нибудь American Express там, или там, Visa, MasterCard. Есть приложение банков. Есть приложение шикарное, там, знаем, у Тинькофф, да, в Открытие, там, Газпромбанка, там, Сбер, ВТБ и так далее. У каждого Альфа-банка есть свое приложение. Они его сами администрируют, они его сами разрабатывают, но, значит, система предоставляет им возможность его как бы внедрения. Вот такую возможность мы нашим банкам предоставили. Я думаю, что в скором времени банки начнут уже радовать своих пользователей, клиентов, держателей уже, значит, этими мобильными приложениями. Как известно, мы реализовали P2P переводы с российских карт на карт АПРА. То есть переводы через мобильные приложения, там, веб-устройства с российских банков на карту, значит, на карту Абхазского банка. Теперь, значит, у нас протестирована обратная процедура. Можно будет уже с карты Абхазского банка перевести на карту российского банка. Да, когда будет приложение, то есть должен быть инструмент для осуществления этого перевода. Но пока приложения, допустим, нет, да, и у большинства банков его нет, мы реализуем такую возможность на банкоматах.
То есть можно будет подойти к банкомату в случае, если вы хотели снять деньги и положить их там на карту российского банка, вы можете просто, значит, авторизовавшись в банкомате, вставив свою карту, выбрать переводы и по номеру карты перевести на карту любого российского банка, на любую карту платежной системы МИР. Как часто карта АПРА МИР используется на территории России? Активно наши граждане начинают пользоваться нашими картами за пределами Абхазии, в частности в Российской Федерации. Вот с начала года уже порядка 100 миллионов рублей наши граждане там обналичили, оплатили посредством карт АПРА на территории России. И вот в прошлом году за этот же период они совершили операции на 25 миллионов рублей. То есть почти в 4 раза уже с начала года увеличился, значит, данный показатель. И это очень такая, конечно, очень хорошая динамика. Но это идет оплата услуг. Это и оплата услуг, и снятие наличных, да, это как бы... Там свои проценты. Смотрите, когда вы оплачиваете услугу, комиссия никогда не удерживается с плательщика, с держателя карты не удерживается, она по-другому рассчитывается, она там, выплачивается торгово-сервисным предприятием, которое вам эту услугу реализовал или товар продал. Вот. А когда, если вы снимаете наличных за пределами Абхазии, тогда там возникает комиссия, она варьируется, минимальное ее значение где-то 1,4%, а максимальная где-то 2,2%. Вот возможная комиссия. Вот в этом промежутке она может иметь место. Поэтому мы рекомендуем, конечно, лучше оплачивать товары и услуги. Нежели снимать, конечно. Это как по общей там, мировой, международной практике обращения банковских карт. В прошлом году, значит, реализовали проект по бесконтактной оплате в рамках платежной системы АПРА. И сейчас, значит, это все, как бы, сервис позволяет ускорять процесс совершения оплаты, да, он делает его более удобным. Значит, на своей стороне мы эту работу выполнили. Сейчас вот параллельно банки сертифицируют терминальное оборудование для приема бесконтактной оплаты. Вот, устанавливают уже, кстати, терминалы, сертифицированный на, значит, прием бесконтактных платежей. Я хочу, чтобы вы пояснили, что значит бесконтактная оплата. Многие, которые зачастую пользуются на территории Абхазии своей картой, расплачиваются и знают, что для того, чтобы совершить операцию, нужно вставить карту, там, ввести пин-код, значит, и совершить операцию. А есть операция бесконтактная, когда вы прикладываете карту, после чего вводите пин-код. Вот, значит, мы доработали нашу систему, она позволяет теперь уже, наша система, как бы, принимать корректно бесконтактную оплату, совершать, то есть посредством просто того, чтобы приложить карту к посттерминальному устройству, но при этом посттерминальное устройство, оно должно поддерживать технологию бесконтактной оплаты, сама модель должна поддерживать, и должна быть еще, к тому же, сертифицирована быть на, значит, прием оплаты бесконтактным способом. Поэтому, значит, сейчас сразу везде эта бесконтактная оплата не появится во всех торговых точках, да, нашей республики, но потихоньку, по мере прохождения процедуры сертификации, значительная часть уже оборудования она поддерживает у нас на территории Абхазии, установлена, да, бесконтактную оплату. Мы будем переходить к этому процессу, это упростит, ускорит процесс осуществления вот этих операций. Помимо этого, значит, вот многие наши, я думаю, граждане, активно пользующиеся картами, знают, что есть еще, как бы, операции бесконтактные, беспиновые. Это когда вы в пределах какой-то суммы можете оплатить, не вводя пин-код, четырехзначный код, вот, значит, от вашей карты. В России лимит на эти операции составляет где-то 3000 рублей, рекомендованной платежной системой, то есть в пределах 3000
можно оплачивать таким быстрым способом, как бы без ввода пин-кода. Мы планируем перенять эту практику, но, конечно, начать с меньшего лимита, скорее всего, он будет там, до 1000 рублей, в рамках которого можно будет совершать оплату без ввода пин-кода, бесконтактным образом вот, в терминальной инфраструктуре национальной платежной системы. Но это еще один шаг в удобстве клиентов за оплату услуг. Это очень удобно на самом деле. Значительно удобнее для наших клиентов, пользователей платежных услуг. И вот российские карты, они поддерживают эту бесконтактную оплату, значит, вот ими можно будет расплачиваться. Но помимо этого были проведены работы по доработке нашего центра персонализации уже Банка Абхазии, для того, чтобы мы могли и имитировать еще карты бесконтактные. То есть не любая карта, она поддерживает эту технологию, но теперь, значит, наш центр персонализации может имитировать карты, вот, которые поддерживают бесконтакт. И банки уже приобретают соответствующие карты и начинают их эмиссию. Какой объем операций произведен держателями карты АПРА, если вот брать 4 месяца этого, начала этого года и держателями карт российских платежных систем, да, вот в целом, и может быть какой-то сравнительный есть анализ по сравнению с аналогичным периодом прошлого года? Ну да, я могу вам, значит, озвучить эти цифры. Значит, по картам АПРА объем операций за 4 месяца этого года составил 3 миллиарда 929 миллионов рублей. По картам МИР 3 миллиарда 173 миллиона рублей. По картам Visa и MasterCard российских, опять же, банков-эмитентов 1 миллиард 670 миллионов рублей. И общий рост объемов операций в национальной платежной системе составил 14%. В целом, если взять и АПРу, и Визу, и МИР, и все вместе, это где-то 14%. Вот. Но в структуре как бы у нас вот АПРа выросла там на 5%, МИР на 65%, а доля карт МИР сократилась на 14%. И вот хотелось бы как бы прокомментировать, что происходит вот в структуре российских карт. Идет просто замещение вот этих карт Visa, MasterCard, которых уже по существу как бы нет, да, вот они не представлены международными платежными системами Visa, MasterCard. Вот, и, значит, они замещаются картами платежной системы мира. Поэтому у нас растет значительно МИР, он в принципе растет. Но и за счет замещения карты Visa и MasterCard. Все-таки вот эти обороты, которые вы видите по картам, это тоже отражает экономическую ситуацию в стране? Да, конечно. Но вот по российским картам, если взять все вместе, там не будем вдаваться в подробности, МИР, Visa, все карты российских банков, 26% рост вот с начала года. Довольно значительно. Я думаю, что если мы выдержим погоду, там 26, может быть 30%, это будет зависеть от активности туристического сезона, то это будет очень хороший результат. Вот в прошлом году у нас общий оборот в системе составил 35 миллиардов рублей. Где-то 14,5 это были карты АПРА, и в районе 20 это были российские карты. Вот. Ну, очевидно, что в этом году эти значения будут увеличены. Леон, спасибо за такое обстоятельное интервью. Пожалуйста, Елена.